Я, Дмитрий, проживающий в город Артемов, Донецкая область, работаю частным предпринимателем. В апреле 2015 года на меня вышел бывший мой работник, нынешний боевик ДНР. Я по его заданию я давал информацию о передвижении, и дислокации военной техники вооруженных сил Украины. Полгода я делал это неосознанно, не понимая, что я делаю. Остальные полгода я, осознав это, все равно передавал ему информацию. Я прошу и обращаюсь к боевикам, находящимся на территории Донецкой республики, так называемой, положить оружие, сложить и не заниматься ерундой. Украина всегда была Украиной, народ Украины с Украиной. Я раскаиваюсь в своих действиях и буду нести за это э, на наказание предусмотренное законом Украины.